как он ведет себя? А тут он работает? Да. Ты до конечной? Я до Чижовки. А Что то... в этом может быть? Я тоже его снимал, то давно не снял. Он тоже мне нужен. Его все равно в этом году спишут. Не спишут его, платят так. Ваня как и говорит. Как вы сюда приехали? Вот за 10:38. Нет, спасибо. Нормально. Все равно информатор вряд ли будет слышать. Вот эти информаторы, эти новые 54. А ты насколько снимал? Другое ушел. Нормально. Я попробую до конечной. Как вы приехали сюда? Здесь 38. Зачем? Не надо. Вот сам бы и приехала, Да. а завтра мы не успокоим. Вам он сам. У меня нет выбора. Он сказал, Сам бы что- поехала отсюда. Я не знал, что он тут есть. Что катается. Он до 5 часов катается и в парк поедет. Наверное. Я не знаю. Я его час ждал Сейчас нормально. Где? на Ангарской. Палец убери. Хочу, чтобы ты заткнулся. Я слушал моя Кнопочка. О, 38 что ли? Нет, ты вот 43 до смысла нет. Ну, мам. На походу 48, да. На их 48. Его нету. Есть он сегодня. Его нету. Но я, может, лучше знаю. Проехал, посмотрел на сторону. Вот. Его 100% спишут. Это там работает, и один тут. А этот вообще не работает, наверное. Мы до Ландера. Иди сюда. Хотя бы это Там динамик работает. и там. Ну, Да все. там только два динамика работают. Зарадуюсь, закончается. Жарко, да? Гулял в Москве, да?
стояла машина на новом автобусе. На вокзале сегодня. А что ты снимаешь? Я не знаю, куда это. Уже давно не видишь его. Он попросил меня снять. Я просто не был. Вот он и что. Поэтому давно это и снял. Ангарський 4 Булдак. Припинок, осторожно, припинок, осторожно, припинок. Здесь Ангарская 4. Был банк. Был. Кто-то любит АИ-1038. Где? Вон сердечко. Знаешь, сколько там МАЗов стоит? Очень много. А я завтра буду здесь везде гулять. Вечером. Молодец. Вот. Молодец, не пух. А? Не пух. Аренда. Куда он лезет своей машиной, ё? А ты до Чижовки куда? Да, на 50 звезд автобуса все будет топовая. Машина. Ну, А. А ему сколько годиков? что? А ему сколько годиков? Я что знаю. 13 может? Или 12? Вон. 14. О, 14. Почти. Ну вот. АВ-58-55 в этом году спишет. Ему 16 лет. Зато Ети давно не спишет. Какой? Ему 4 года еще. Так что надо дрочить на мою машину. Надо подрочить, да. И снять. Ты снял уже один раз. Ну и что ж? Харе. Не, какой харе. Сейчас. Рома не будет снимать, ему насрать на него. А? Рома не будет снимать. Почему? Ему насрать на мою машину. На меня. Я в жизнь. Я буду жить дальше. Я тоже хочу. Вот на мою машину тоже пофиг, да. Надо к моему водиле съездить. Вот тут жарко сидеть. Если Ети думали, завтра будет на 32-м, значит, я на Карбушева с водителем посижу в кабине. Ах ты ж. Я не знаю. Перевязка. А, поснимай, я открою люк, так жарко не будет. Вот. Одной рукой не справишься. Подожди. Ну надо, Заел. Вверх поднимайся. Вверх, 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 всегда вверх. Просто вверх. Да заблокировали, походу. Третью часть сделаю. Третью часть сделаю. Круто было. А, это же с усиками. С усиками, я думал, молодой, с очками.
дочь говна, капельскую объявляет. Ну тогда понятное дело. А ты что на Деландера с нами потусишь сегодня? До Я вот 8. хотел на Ландера съездить на 47-м С. А, Я передумал. вот он и что. Вот, их отлично. Он стрял на пустой парк. Я заблокировать ее, значит. Бывает. Он издевается. А? Этот крапива издевается, что ли? А что ты хотел? Две остановки подряд объявляет. Вы его половили. Ну и что? Хоть бы 4279 списали. Кого? 4279 Mazda 370. Почему? Он же попал в серьезный ДТП. А, 4279? Да, троллейбус. А, ну я помню. Скорее всего, так и делают. Или списали давно. Хоть бы списали, его еще не списали. А, ну и либо он чинится уже в четвертом Он же парке. по Гатово. Готово, да. Там же все порезка. Да. А что 2 минуты? Это третья часть долбоёба. Ты сегодня сколько выпустишь часть? Что? А сколько ты частей выпустишь? 3. А. Все по 10 минут? Почти. А. 2 часа по 10 минут. А мы в четверг поедем на этот в Михайловичи. А, не Михайловичи, а поедем мы... Гатово? Не в Гатово, а... Не в Гатово. Гатово. Из Гатова этот. Мочулище? Не мочулище. Колодище? Не колодище. Мочилище? Нет. Короче, мы поедем. Ой, забыл, короче, все. Бывает. Провалил пока. Я уж не могу. Тризни, но На, заряжай еще. Там 1%. Так все уже. не 8. Он там уже вроде перестал. Я вообще не заметил, только сейчас вспомнил. У него там уже 70 А что, выходит? Да. Кирилл, почему ты выходишь? Ты что, не можешь? Вообще обычно. На Мэнзе 2 вот так. А что мы завтра едем? Что завтра? На, сними. Я сейчас полбуранг положу, все. Полбранк. Кирилл, едь дальше до лампы. Данченко говно. Не хочет. Что ты факт покажешь? Честно, Данченко говно. На 47-м хочет он. Данченко залупа ебаная. не по регламенту списать. Концовый. А Кирилл, это что? подойди сюда. Кирилл. Ну Кирилл, ёпта. Кирилл, подойди сюда. Пидорас. На. Положи тоже к себе. Я ж булочку тебе купил. Положи. Положи, блядь.
В сумку положи. Да положи к себе в сумку. Да держись, сейчас ты вернешься. Пока, Кирилл. Рыбинок, диспетчерская станция Чижовка. Где вот это? Смысл хочу убрать. Осторожно, дверь зачиняется. Наступный припынок Чижовка 2. А нам сколько еще до Ландера ехать с Становочки? Ёпки-мотки. Припынок Чижовка 2. Осторожно, двери зачиняются. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припадок. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок Чижовка 6. Припынок Чижовка 6. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок Уваревича.